Доброго ранку, друзі. Моя мати після інсульта була лежачою 4 роки. Що говорити, е, е, навіть не знаю, що сказати тим людям, які доглядають лежачих хворих. Якби це клітинне харчування було створене раніше, але, видно, так треба. Люди прислухайтеся, що робить це клітине харчування? Які муки переносить та людина лежача після інсульту? Це під себе ходити, це ті памперси, це миття і муки тим людям, які доглядають за такими людьми лежачими. Послухайте, і що робить клітини харчування і капсулка L8 навіть з паралізованими людьми? Друзі, привіт. рядом со мною той самий. Человек, который был парализован после инсульта геморрологического двойного. Вот он, собственно, персоной Жумабек. Приветствую всех. Меня зовут Жумабек, мне 55 лет, я из города Астана. Ранее проживал в Симпалатинском регионе, где у нас э, печально известный полигон. Вот оттуда я, 30 километров там. За. Ну, в свое время мне, меня стукнул инсульт, но не один, их было два. Один вот в голове, мозгу, кровеносный сосуд, но второй вот в левом глазу внутри. Вот, я был парализован, левая часть тела была парализована, левая рука, левая нога, mm -hmm. лицо искривилось, э, речь стала невнятной, давление было 220-250, и вес был 97 кг. Ну, потребляя продукцию критического питания от компании БиЭпик, я сбросил за один месяц 12 кг, на данный момент у меня нет 30 кг веса, было 97, стало 67. Давление пришло в норму за один месяц, в течение одного месяца, вот, у меня в голове был шум, шум прошел. Вот эта вот гематома, она тоже прошла, вот два с половиной года я употребляю данное количество питание, и вот эти вот два с половиной года я в аптеке не обращаюсь, в больнице не хожу. Ну и дальше хотел сказать, что вот эта вот парализованная часть у меня восстановилась полностью, можно сказать, на 100% я восстановился, кроме глаза. Глаз у меня идет сейчас на восстановление, у норму, было 2,5 очки я носил, когда у меня случился инсульт, ну на данный момент плюс полтора и у меня очень сопутствующие заболевания, хронический простатит, хронический пилонефрит, хронический гайморит, хронический плечелопаточный период. ну и дальше что? Протрузии, грыжи на позвоночнике тоже прошли, пигментные пятна на лице тоже ушли. Болезни печени, почек, желудка, все это прошло. А, Воспаление желчного пузыря было, пузыря было. Мне хотели отрезать желчный пузырь. но, слава богу, все осталось на месте благодаря нашему клеточному питанию. Самое главное, это Всевышний, а второе уже клеточное питание. И те люди, которые производят и доставляют до них, всем большое спасибо. Вам всем спасибо за внимание. Вот так, друзья, у нас уникальные продукты. Нет аналогов в мире. Поэтому не сомневайтесь, если у вас есть проблемы со здоровьем. Пишите, обращайтесь, всегда поможем. Обязательно. Беріть і їжте це клітини харчування, цю капсулку Елевісі, навіть якщо ви здорові. Не допускайте до такого, не допускайте. В описі до цього відео я залишу свої контакти, звертайтеся, я вам розкажу, що знаю і допоможу замовити. Будьте здорові!